Добрый день, хочу я вам рассказать о своем приобретении чайника модели VTEC VT7014W в интернет-магазине Розетка. Вот. Заказывал я его в пятницу. Быстро очень оформили заказ. Пришел он в субботу. В воскресенье с учетом того, что отделение почтовое не работало. Я смог забрать его только в понедельник. Все отслеживалось через свою почту. Пришло очень много уведомлений о том, что заказ принят в обработку, о том, что заказ отправили. Также после того, как его отправили, я получил электронный счет, что тоже был удивлен. Итак, чайник Витек, максимальный объем 1,7 литра. Вот такой ну, Сейчас посмотрим, какая у него комплектация. Так, что у нас внутри? Внутри у нас инструкция по эксплуатации на разных языках в том числе русский украинский это как кому будет удобнее гарантийный талон от самой компании вроде никаких отметок нет ага что-то есть с отметками так что есть серийный номер и номер гарантийного талона вот в случае чего документы интернет-магазин розетка правом вместе с товаром. Акт предоставления услуг и расходное накладная. Вот и так вот такой вот чайничек. Беленький с серенькими вставками. Написано с подсветкой корпуса. Открывается путем нажатия на кнопочку. Ну и сама подставка к чайнику. Больше ничего здесь нет. Шнуры стандартные, коротковатые, как по мне. Вот такая вот комплектация. Сейчас мы попробуем его включить. Так, пол-литра воды, включаем, ждем за сколько закипит. По мощности должно быть быстро. Вот такая вот подсветочка. Конечно же, когда более темно дома, она смотрится довольно интересно. Так, так что Качество доставки у розетки, как всегда, на высоте. Все очень быстро, ребята перезванивают, уточняют заказ. Кстати, вот нюанс на отделение новой почты. Мне надо было конкретное отделение, которое не было указано на самом сайте розетки. Созвонились, договорились, пришло на то, что именно мне нужно было. Так, пол литра начинает уже потихоньку закипать ну вот прошло около минуты вода кипит все работает все светится так что очередной раз спасибо розетке за такой товар